В Урале шахтеры зимой страдали от кашля и сорванных голосов. Лекарств не хватало, но один сельский фельдшер дал им золотой коктейль. И за неделю голоса возвращались, а кашель исчезал. Секрет держали в тетрадке до пенсии. Сильный кашель, боль в горле, сиплый голос. Знакомо каждому в холодный сезон. В послевоенной глубинке спасались так. 1 желток яйца, 1 чайная ложка меда, 1 чайная ложка сливочного масла, немного пищевой соды, залить теплым молоком и перемешать. Пить перед сном маленькими глотками. Смягчает горло, снимает воспаление, успокаивает кашель, помогает уснуть. В усиленной версии добавляют щепотку куркумы для антисептического эффекта.